...крутиться вокруг этих блокпостов, говорит, что они тоже в этом участвуют, собирать на это деньги. Ну, жизнь такая. Мы на этом не останавливаемся. В ближайшее время мы одесситам расскажем, как, будем, как активные одесситы могут двигаться дальше. У нас есть много интересных а, тем и предложений. Поэтому я уверен, что у нас все будет хорошо. Вот просто глубоко в этом убежден. И я думаю, что нам нужно продержаться максимум еще месяц, и мы закроем эту тему сепаратизма, они сами уже ходят, не знают, куда им податься. Но у нас случилась беда, конечно. Эти негодяи бросили боевую гранату в наших ребят. И знаете, больше всего, что меня удивило? Что тот же этот губернатор с планеты Капец даже не соизволил не то, что не позвонить, не, не приехать, не выразить просто сожаление по этому поводу. Люди защищали его, его миллионы, его задницу и его прихлебатели. И они а, а, пострадали, могли быть убиты. Два, два человека находятся реально в среде тяжелом состоянии. Одного, один мог погибнуть совсем реально. И это местной власти, мы не получили ну, просто даже слово благодарности. Не мы, эти люди, которые вот стояли. И плюс еще было достаточно хамское отношение в этой еврейской больнице. Но ничего. Когда я, когда я вижу вас, вашу, нашу Одессу, настоящую Одессу. Молодых, красивых с улыбками. Мы говорим, что Одессу мы не сдадим, и все у нас будет не просто хорошо, а очень хорошо. Слава Одессе, слава Украине, слава вам!